Один и тот же объем двигателя 1,5 литра таможня считает по-разному. Объясняю почему. Для авто до 3 лет таможенная пошлина считается по стоимости. Это 48,54% от цены по инвойсу, но не меньше минимума за кубический сантиметр. Для авто от 3 до 5 лет стоимость уже не важна. Считают только от объема двигателя. 1,5 литра фиксированная ставка. Поэтому авто возраст 3-5 лет часто выгоднее для ввоза, чем новое. Ты платишь по объему, а не от цены. Считать нужно под конкретный вин. Бот в шапке.